Сьогодні ми зібралися біля будівлі міського управління СБУ, де у квітні 2014 року була влаштована ставка керівництва терористів, а в підвалах катівня, де тримали та катували підозрюваних в діяльності проти так званої ДНР. Одной из перших жертв террористов стал выкраденный лидер проукраинского руху в городе Горлевка депутат Горлівської міської рады Герой Украины посмертно Володимир Рыбак Сегодня у нас годовщина гибели, убийства нашего надежного верного товарища, нашего коллеги настоящего украинского патриота Володя Рыбака. Так получилось, что Славянский и Горловка были одни из первых городов, которые были захвачены боевиками. И вот это здание, оно действительно стало трагическим символом вот тех ужасов, тех бед, которые мы перенесли тогда и которые продолжаются сейчас. Продолжается война. Счет на... Жертвы уже тысячи. Володя был один из первых. Нет. Я же говорить. Я уже без мужа. Вот без дома. Вот без работы. Все присутствующие здесь, все патриоты, все доказали, что нас не сломали. Ни сепаратисты, ни те обстоятельства, которые появились в нашей жизни. Что несмотря ни на что, или вопреки всему этим обстоятельствам, этому неожиданному отношению к нам правительства, мы выжили. И дальше будем жить, и мы будем бороться. Мы будем отстаивать Наше человеческое, наше человеческое достоинство, достоинство всей Украины. Несмотря на эту парадоксальную политическую ситуацию, я думаю, что придет время, и все, кто причастен к этим жертвам, к жертвам, которые сейчас ебут на, на фронте наши ребята, все будут наказаны.